Мы находимся в суперлокации, где у нас с одной стороны панорама на море, с другой стороны у нас панорама на горы. И здесь строится наш супер апартаментный комплекс «Три свечки. Паруса мечты». На сегодняшний день мы можем приобрести здесь минимальную площадь 40 метров за 16,9 миллионов. Можем ее приобрести за наличку, траншевая ипотека с платежом 1 рубль в месяц и также в рассрочку на 2-3 года. Собственно, что же у нас будет в комплексе? Бассейн, детская площадка, летний кинотеатр. И все это в 500 метрах от моря. В излюбленной локации Профессорского уголка, где у нас самая длинная набережная в 7 километрах. Ну а если ты хочешь приобрести себе апартамент в этом прекрасном комплексе, пиши мне.